Улица Полтавская, дом 1, подъезд номер 3. Окончание работ по косметическому ремонту данного подъезда. Работа закончена. Там осталось только навести порядок на своих дверях. Установили новые ящички. Как всегда, информационная доска. Ремонт тамбура. Но погодные условия не позволяли покрасить дверь с наружной стороны. Все немножко позже. Вот выполнял управляющая компания ЖКХ Кировский.